Имя Сергея Михалкова районной библиотеки должны были дать еще в октябре 2020-го. Помешала пандемия. Присвоение старейшей библиотеки имени всенародно любимого писателя, на произведениях которого выросло не одно поколение россиян, большая честь, говорят кукмарцы. И сегодня из уст самых маленьких звучат стихи, что у всех на слуху. Я сегодня сбилась с ног, у меня пропал щенок. 2 часа его звала, 2 часа его ждала. За уроки не садилась и обедать не могла. Для больного человека нужен врач, нужна аптека. Входишь, чисто и светло, всюду мрамор и стекло. За стеклом стоят в порядке склянки, банки и горшки. В них пилюльки и обладки, капли, мази, порошки. Что случилось, что случилось? С печки азбука свалилась. Больно вывихнула ножку, прописная буква «М». Г ударилась немножко, же рассыпалась совсем. Кукмарская центральная детская библиотека стала 20-й по счету, которая будет носить имя Сергея Михалкова. Построенная в 1936 году прошлого столетия, в этом она отмечает 85-летний юбилей. Сегодня в ее фондах 35 тысяч книг. А вот история с именем Михалкова началась в Удмуртии. В мае Воткинская сельская библиотека стала первой получившей имя писателя. От соседей узнали о проекте, а позже обратились в Российский фонд культуры и получили поддержку, опередив крупные города республики. Мы подумали, а действительно, зачем же нам тоже не участвовать в этой программе? Мы составили проект и отправили письмо на имя Российского фонда культуры. И наше письмо было одобрено. Это имя сегодня наше, и мы первые в Татарстане. Первые, скорее всего, останутся единственными. Имя Сергея Михалкова присваивается только одной библиотеке в субъекте России. Таких сегодня во всем мире 20. Нижний Новгород, Красноярск, Пятигорск, Георгиевск, Ульяновск, Грозный, Магнитогорск. За рубежом Белоруссия, Словакия, Ирландия, Польша. В этот исторический для Кукмара день здесь высадился звездный десант. Очень важно, чтобы то место, куда ты приходишь, там хотелось остаться, хотелось проводить время. И вот здесь вот, в Кукмаре, именно такая библиотека. Жизнь Сергея Михалкова была яркой, богатой на события, а главное долгой. Он ушел из жизни в 96 лет, оставив после себя огромное литературное наследие. Сергей Михалков видел вековую историю нашей страны, распад Советского Союза, возрождение России, был лично знаком со Сталиным, Хрущевым, Брежневым, а на 95-летний юбилей его поздравил Владимир Путин. Сегодня дело своего знаменитого деда продолжает старший внук, не менее знаменитый Егор Кончаловский. Организаторы уверяют, имя великого писателя присваивают не за отдельные заслуги, а за огромное желание работать с детьми. И еще, это должен быть многонациональный район с развитой промышленностью и инфраструктурой. Люди, которые вышли с инициативы, они были настолько настойчивы, и настолько они, видимо, хотели этого мероприятия, что, я думаю, они заслужили. Мы не могли не обратить на них внимания, и поэтому откликнулись. Сегодня Российский фонд культуры подарил Кукмарской детской библиотеке 600 книг. А в дальнейшем ее ждут совместные проекты с библиотеками, которые гордо носят имя легендарного детского поэта и писателя. Алия Хайрудинова, Данил Филатов, ТНВ. Кукмар. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.